Добрый день. Вот такая коробка для самоделок, четырехступенечная, вазовская. Хочу обрезать колокол. Смотрел в интернете очень много способов. Везде все по чуть-чуть поглядел. Сейчас будем обрезать. Вот тут есть такой отлив. Вот. Где шпильки проходят. Вот тут по краю буду резать. Потом здесь под этой резинкой как раз вот здесь пройдет. Везде отмечу, обрежу. Здесь сапун оставим, вот так обойдем. Почистить ее надо, потом почищу, как обрежу. Сейчас все отмечу, вот так вот нацарапаю более-менее и обрежу, посмотрим, что получится. Главное не торопиться и аккуратно. Вот тут вот шпильки есть, если отсюда видать. Сейчас. Вот они. Как бы их главное не срезать, чтобы. Ну, начнем. Приступим, пока паузу поставлю, начерчу, продолжу. Вот такой козел у меня есть. На него поставил, так думаю, будет удобно. Ну вот тут что-то начертил примерно. Вот, если видать. Вот полоса. Ну, кругом прошел. Сейчас буду резать и смотреть с той стороны, чтобы шпильки не подрезать. А потом уже зачистить, посмотреть, как будет. Ну вот, пропилил, как бы вот так. Вот смотри, что получается. Рядом с болтиками, шпильками хорошо вроде бы. Сейчас просто постучать, чтобы она отвалилась. Но где-то еще дорезать надо. Ну, сейчас сперва постучу, может так отломается. Ну вот я ее постучал. Вот она снялась. Вот так вот получилось. Прям как раз. Вот тут шайба или что стоит. А, нет, это отлив такой. Сейчас сфокусируется. Вот. Все отлично получилось. Здесь тоже. Вот. Вот эти срежу, само собой. Вот сфокусировался. Это срежу. Вот тут, правда, чуть-чуть не фокусируется. Вот тут немножко кацанул, но я ее не отпилил, нормально там. А так в целом все удачно получилось. Сейчас на болгарку поставлю лепесток, вот это все сравняю, облагорожу, вот эту срежу, вот эту вот штучку. Ну и все вроде бы. Да, еще для тех, кто будет резать, наверное, сразу линейкой отмерю, сколько срезать, чтобы люди сразу могли от этого шва взять. Вот тут шов есть. От этого шва
сколько отмерять, чтобы до шпилек. Сейчас возьму линейку или рулетку и вам скажу, чтоб на будущее сколько знать резать. А так ничего сложного. Сперва страшновато, но потом нормально, легко. Ну, как-то так. Сейчас продолжим. Так, ну вот рулетка, значит. Вот здесь шов есть. То есть от шва. Сейчас сфокусируется. От шва 2. Здесь сколько? Здесь тоже 2. Ой, извиняюсь, вот так вот. Блин, так плохо фокусируется. Тоже 2. Как я понял, везде 2. Ну да. Сейчас. Да, 2. Ровно 2 сантиметра берете, режете, и все будет хорошо. Именно от этого, тут если видать, именно вот от этого шва, вот она цепляется даже, ровно 2 сантиметра. Кругом делайте, чертите, и у вас все получится. Ну а мне остается зачистить, вот тут и все почистить, как бы, и наверное все будет хорошо. Ну вот, я ее почистил, вот такая чистенькая стала. Отлично, мусор весь убрал, тут все облагородил. Вот так получилось, хорошо, все четко отрезано. Вот так. Вот где шпильки проходят. Еще раз говорю, вот полоска есть у нее. Вот она идет. Ну, вот она тоже проходит в углу. Вот. 2 сантиметра ровно. И все будет хорошо. Ну вот здесь, значит, остается штиф поставить. Сюда звездочку ежовскую поставить. Чтобы побыстрее ездил. 21 поставлю, наверное, зуб 21. Как-то так. Ну, вот такой небольшой обзор. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. У меня еще есть мост жигулевский. Его тоже надо укоротить на колью 70. Буду делать мотоблок. Заваривать не буду сателлиты, чтобы поворачивать легче было. У меня вон там под снегом вдалеке стоит мотоблок. Кто видел, знает. Но тяжеловато поворачивается. Ну и со ступицами проблемы постоянно. А тут как бы уже дифференциалы свои будут на мосту. Вот так. Кому надо, режьте, делайте так же. 2 сантиметра. Все будет отлично. Ладно, всем спасибо за просмотр. До свидания.